Всем привет! Сегодня тестирование двух солнечных мощностью 100 ватт поликристалл и монокристалл относительно друг к другу. Два цифровых ваттметра, аккумулятор, нагрузка, лампочка. И вот, как видим, солнечный свет падает равномерно на обе панели, нигде ничего нет теней. В работе примерно 5 минут сброшенный ваттметра. Это показания с монокристалла, это с поликристалла. Поликристалл, к сожалению, в этот метр немножко засвечивает, но вот тут идет ток 4,47. На монокристалл 4,62. Максимальная мощность, сейчас примерно 5 часов, 62 ватта у монокристалла против 59,67 ватт поликристалл. Подключен аккумулятор. Нагрузка лампочка. Специально, чтобы не было перезаряда. Напряжение аккумулятора 1336-1352. Но это погрешность. 0,2 вольта у прибора. Полученная мощность монокристалла составляет 60. 4,6 ватта 4,49 ватта 11 ватт у монокристалл показатель ниже сейчас посмотрим что у нас в итоге получится панели потоку разные напряжение отличается соответственно у поля кристалла напряжение у нас выше у монокристалла ниже у монокристалла у нас ток выше, ой, ниже, а у поликристалла ток выше. То есть здесь немножко ниже параметра, но это монокристалл. Здесь выше параметра, но это поликристалл. Ну, по солнечному дню у нас получается поликристалл пока проигрывает. И на монокристалле. На поликристалле 1522. как видим, монокристалл вырвался вперед. В принципе, потоку поликристалл 4,44, монокристалл 4,60. По мощности 58 поликристалл и 61 монокристалл. Аккумулятор напряжение неизменное. показал тест в этом видео победила монокристалл 100 ватт против с небольшим отрывом идет дальше поликристалл 100 ватка то есть где-то у меня палец вот это победило это проиграло проиграла с незначительным я считаю отрывом всего где-то 200 миллиампер. Дальше будет тест двух 50 ваттных солнечных батарей 50 и 50 моно и поликристалл. Всем спасибо за внимание, всем удачи.